По руководителям предвыборное обещание директора коммунальных предприятий по конкурсу. На сегодня проведен конкурс по Желтоводск теплосеть. Вам известны результаты. С человеком я продлил контракт. Я считаю, человек отработал отопительный, отрабатывает отопительный сезон. Сергей Александрович Донченко. работая я его в целом доволен никаких проблем от него не исходило. На предприятии ситуация стабильная, зарплату этот человек получает только после того, как получает его последний работник на его предприятии. Поэтому с ним продлен контракт на три года, он не возражал, я не возражал. Следующий у нас конкурс был, это конкурс на руководителя предприятия ПЖРО, производственно жилищно ремонтно эксплуатационное объединение Желтоводского городского совета. Первый раз не состоялся конкурс, потому что был один человек, комиссия конкурсная посчитала, что одного человека недостаточно для конкурса и в принципе не пропустила его для того, чтобы я с ним провел собеседование. Поэтому был объявлен повторно конкурс в соответствии с положением, которое мы приняли на сессии. Повторный конкурс был проведен, принял участие уже два человека. То есть, опять же, ну, хотелось, чтобы жителей больше участвовало, желающих. Помните, вот в Ютубе появилась очень интересная карикатура, она мне очень понравилась. Микрофон очередь людей, которые хотят покритиковать. Такая, ну, и крайне видно. Вторая очередь это к микрофону, где люди хотят сделать какие-то предложения. Поменьше уже очередь, их видно, конец этой очереди. И последний микрофон, это очередь тех людей, которые готовы работать. Но к этому микрофону вообще никого не оказалось. Вот так и у нас получается. К микрофону, который предполагает работать реально, как правило, к этому микрофону мало. Особенно в таком предприятии, вот теплосети или ПЖРО, сложное предприятие, поэтому желающих, как правило, не очень много. Ну и реально работающие люди, которые имеют опыт, вот совсем мало. Проведено конкурсное заседание конкурсной комиссии 19 января. Нет, стоп. 26 января проведено, по-моему, заседание конкурсной комиссии. Единогласным решением было принято, рекомендовано мне провести собеседование с исполняющим обязанности руководителя этого предприятия Поляковым Андреем Петровичем. Единогласно, еще раз повторюсь, решение было. Поэтому я провел собеседование с этим человеком сегодня на камеру, вы видели. Принято решение с ним заключить контракт на три года. У нас заключаются контракты в соответствии с аналогией права для руководителей государственных предприятий на срок от одного до пяти лет. Ну вот если как у нас Донченко было, что вы понимали, там контракт был даже не на год, а на несколько месяцев, потому что Донченко понимал сложность этого предприятия, поэтому попросил заключить контракт по-моему, до февраля. Такой контракт был с ним подписан до февраля, то есть его задача была запустить теплосети в отопительный сезон. Он справился, разногласий нету, пришли к консенсусу, на три года опять заключить. На пять лет, на четыре года таких контрактов я ни с кем не подписываю. Контракты вот в среднем подписываются либо на год, либо на три года. Три года с Дольченко подписан контракт, три года контракт подписан еще с одним руководителем коммунального предприятия, который прошел по конкурсу Ханис Дмитрий Эдуардович на три года подписан контракт. И сегодня я подписал контракт с руководителем уже предприятия ПЖРО Поляковым Андреем Петровичем на три года. И кроме того, наконец-то мы дождались результатов работы конкурсной комиссии по кандидатам на вакансию директора коммунального предприятия Ритуальная служба. Ритуальной службой хотят заниматься многие. Но комиссия выбрала двоих мне на собеседование 20, 25 числа, 25 августа. Э, хочется лета всем. 25 января 2017 года было проведено собеседование с каждым из этих претендентов на камеру. Я просил согласия с каждого, дали согласие. После результатов собеседования я принял решение заключить с человеком, который имеет опыт руководящей работы, подчинению которого было 92 человека, по -моему, если будете вы показывать на, э, жителям нашего города, увидите, он работал руководителем, э, подчинение небольшой коллектив, в принципе, работал в правоохранительных органах, имеет высшее юридическое образование в том числе. Вот я почитал необходимо заключить все-таки с ним Контракт, потому что в ритуальной службе надо все-таки навести порядок. Есть там вопросы, много жалоб, вы знаете, в том числе на э, то, что работает непонятно кто на кладбище, копает непонятно как. То есть, ну, когда люди уходят, отправляют последний путь своих близких родственников, когда, знаете, прошлой зимой здесь у нас отец провожал последний путь свою дочку и рыдал, потому что у него проблемы были с людьми, которые там на кладбище неправильно выкопают или вообще не выкопали могилу, ну, я уже с этим мириться не могу. Я дождался спокойно, дождался окончания контракта, Объявлен конкурс. По результатам конкурса я принял решение заменить этого руководителя, потому что этот руководитель не был пропущен конкурсной комиссии. Кстати, я вам хочу сказать, что конкурсная комиссия за действующий руководитель не проголосовала. Там было одну, моему за, а все остальные не против. Вы вспомните решение конкурсной комиссии у нас является принятым, считается принятым, если за него проголосовало не менее 5, ну 5, 5 и более. Не проголосовала за действующий руководитель, а вот за двух претендентов проголосовала провел собеседование с двумя, был выбор, кстати, вот, я специально на камеру это сделал, задавал вопросы здесь и принял решение заключить вот с тем человеком, который имеет опыт руководящий в том числе работы. Сегодня подписан контракт на один год всего лишь, потому что, скажем, предприятие несложное, но оно специфическое, специфическое предприятие, и в этом случае я посчитал нужным заключить контракт на один год для того, чтобы человек смог себя проявить. Ну, согласовали с ним, скажем, это срок, без проблем. Ну, кстати, если она будет интересно, кому зарплата этих руководителей предприятий можете сделать запросы. Все зарплаты находятся в пределах разумного. Ну, вот руководитель коммунального предприятия ритуальная служба, поскольку маленькое предприятие действительно там, вот поэтому зарплата у него будет примерно где-то 6, оклад а 6 с небольшим 1000 гривен. Следующее у нас сегодня, к сожалению, событие для меня грустное. Это руководитель все-таки коммунального предприятия, рыночная торговля и парковка. Мачула Владимир Витальевич, несмотря на мои уговоры, отказался забрать заявление о том, что он хочет, чтобы его уволили по собственному желанию. Вот и в этой связи у меня есть проблема с руководителем данного коммунального предприятия. Вот я еще раз повторюсь, это я считаю один из лучших менеджеров, но опять же идеальная это абстракция, которую мы никогда не достигнем. Вот тем не менее показатели работы этого предприятия с учетом его специфики, с учетом сложности ситуации с торговлей вообще в Украине и с экономической ситуацией сложности всех, тем не менее это предприятие за прошлый год показывает прибыль, причем прибыль соизмеримую с предприятием чисто места, которое занимается реальным вывозом мусора там и так далее. Вот. И прибыль, кстати, предприятия по ЖРО не намного будет больше, чем у этого предприятия рыночной торговли. То есть пока, причем тарифах, оброчу, хочу обратить внимание, 2017-2011 года тарифах. На тех тарифах вот, вот так вот этот человек сработал. Ну что есть, то есть. Значит, я так понимаю, человека этого пригласят на работу на другие предприятия, я так уже знаю, потому что люди, которые способны работать, они нужны везде. Вот. И в этой связи он свое место в этой жизни найдет, в конце концов. Тем не менее, у нас что есть, то есть. Значит, открывается вакансия директора коммунального предприятия, рыночная торговля и парковка. Я так понимаю, сегодня был подведен человек, на которого возлагать обязанности исполняющий обязанности. Это главный бухгалтер этого предприятия, никого другого я пока не беру на это место. Вот. И в ближайшее время будет объявлен конкурс на руководителя этого коммунального предприятия. Будет также проведен конкурс, комиссия конкурсная и так далее, и так далее.